Хочу спросить у вас, коллеги, что произошло с Трампом вообще, когда он писал свой этот твит о том, что Украина должна вернуть себе свои территории до границ 91 года, о том, что у России будут серьезные проблемы, и скоро москвичи узнают вообще о реальной ситуации в их армии. Что это вообще было? Ростислав, первый появился в эфире, пожалуйста, тебе слово. Мне как раз интересно было послушать мнение нашего американского коллеги, но я рискну предположить, что это все-таки такое. Но глобально я думаю, что у этого всего есть очень простое объяснение из одного слова, буквально состоящее. Это слово называется демократия, потому что это такая система, когда не может быть руководитель страны таким условным Владимиром Путиным или каким-нибудь Си Цзиньпином, который может все делать так, как его левой ноге заблагорассудится, или так, как он договорился, ну, например, с каким-нибудь соседним автократом или диктатором. В Америке, ну, есть, конечно, поводы для критики, и наш коллега с вами Юрий Рашкин критикует много и Трампа, но, в общем-то, при этом там есть та система, которая сдерживает, на самом деле, всевластие вот американских элитариев. И когда Трамп начинает заносить куда-то в сторону слишком уж тесного взаимодействия с каким-нибудь очередным Путиным, то у него начинается такой артиллерийский огонь по его позициям со стороны и элитариев, и со стороны, соответственно, общества более широких слоев. Ну и поэтому ему приходится поглядывать на рейтинги, поглядывать на социологию и время от времени делать какие-то реверансы, и в том числе в том направлении, ну, которое большинство американского населения и среди демократов, и среди республиканцев считают более правильным. То есть они считают правильным поддерживать хороших парней в мире, а плохих парней не поддерживать. И мы знаем результаты опросов, и даже среди избирателей Трампа, среди тех самых мага-людей, в общем-то, подавляющее большинство, конечно же, на стороне украинцев. И поэтому Трамп, вот, которому уж очень, конечно, хотелось бы поторговать чем-нибудь с Путиным, но вот есть такой механизм, что называется, как в Советском Союзе бы сказали, народного контроля. Или я не прав, Юрий, скажите? Юрий, вам слово. Добавлю только, что вот в Кремле считают, что Трамп просто попал под влияние Зеленского. Это была дословная цитата от Пескова. А что вы думаете? Удалось ли Зеленскому ввести в состояние... Да, удалось ли Зеленскому ввести в состояние гипноза Дональда Трампа, Юрий? Я думаю, что только частично. Я думаю, что все-таки большая часть здесь, к сожалению, не то, что описал Ростислав, хотя мне было бы так приятно, если бы это было действительно правдой, потому что это действительно демократия вещь крутая. Но мне кажется, что здесь я больше виню сломанный эскалатор и сломанный телепромптер. Потому что когда президент вошел в здание ООН, то, значит, когда он встал на эскалатор, эскалатор остановился. И можно сказать, что это... значит, как бы атака со стороны всего мира против президента, потому что тут же на него напали с вопросами, и он, значит, смело пошел вверх по недвигающемуся эскалатору, чтобы убежать от репортеров вместе со своей супругой, что ему и удалось. А другие говорили, что, знаете, если бы Соединенные Штаты давали деньги Организации Объединенных Наций, они зажимали их и делали свою часть, то тогда бы эскалаторы работали. А есть другие, которые говорят, это был человек из команды Трампа, фотограф, который там на что-то нажал, и перестала, система остановилась, потому что опасность как бы для эскалатора, он выше находился, чтобы сфотографировать президента в самый лучший момент. И, возможно, это стало причиной. В любом случае, президент был, я думаю, уже в плохом настроении. Представьте себе ваши здесь, все его на его месте. Ну, вы президент Соединенных Штатов, и вам нужно бежать по недвигающемуся эскалатору с супругой. После этого он стал выступать, и у него сломался телепромптер. О, знаете, он так привык работать уже без скрипта, как бы он профессионал, комик, которому не нужно, и как бы talking points. Но это же все-таки оскорбление. И потом, правда, выяснилось, что телепромптеры работали люди из Белого дома. Но все равно Трамп уже сказал, что я в этом ресторане. Они, значит, эскалаторы у них не работают. Телепромптеры у них не работают. Денег хотят. И 20 лет назад не наняли компанию Трампа реставрировать здание. Ну, все. Так что я думаю, Трамп метал молнии. И был раздосадован всеми, включая даже до Путина. Даже Путин под раздачу тут попал. Но я думаю, что когда президент придет в себя,
то он поймет, что на самом деле, ну что, Россия прекрасна, правильно, Россия дом родной. Он и так выразил поддержку в своем последнем твите, что, мол, Россия, значит, желаю всем удачи. Такое ощущение, что сейчас будет боксерский матч, он садится, ест попкорн и будет наблюдать, как все это происходит. А твит его говорит о том, что он собирается текать, что он, всем удачи, до свидания, каждый из вас способен на победу, я пошел. Это выглядит как-то слабо для Соединенных Штатов, но в этом смысле, с точки зрения американцев, все выступление Трампа в ООН, в общем-то, было позорным. Давайте сейчас, коллеги, сделаем очень важную вещь. Короткое объявление про сбор. Очень прошу наших зрителей присоединиться, потому что самая главная гарантия наших с вами эфиров и продолжения существования украинского государства – это украинский воин. Давайте поможем им, несмотря на заявления, какие бы ни неслись с главных трибун мира. Итак, подразделение 429-го отдельного полка «Ахиллес», беспилотные системы, суперважный, эффективный, популярный сейчас вид орудия, разыгрывают уникальный российский дрон «Куб», который они сохранили в отличном состоянии, потому что приземлили его системами РЭП, даже не уничтожив. Так вот, система очень простая. Донат от 100 гривен – это один билет, то есть один шанс выиграть этот куб. Донатите 200 гривен – это 2 шанса, 2 билета, 300 – 3 шанса и так далее, и так далее. То есть чем больше задонатите, тем больше шансов получить этот куб в подарок. Пожалуйста, вот QR-код в левой части экрана. Это ссылка на Монобанку. Мы знаем это подразделение лично. Канал уже не раз помогал этим ребятам. Давайте задонатим для того, чтобы беспилотных систем, то есть систем, которые не пускают оккупантов ближе к линии фронта, стало еще больше. Всем спасибо. Продолжаем. Ростислав, вот смотри, какая история. На самом деле европейцы уже отреагировали на подобные заявления Трампа, частично даже критикой, потому что кто-то говорит о том, что Трамп пытается опять увести внимание от США в сторону Европы и заставить Европу разбираться с этой войной, несмотря на то, что он Украину поддерживает тезисно. Тут в том числе Урсула фон дер Ляйен даже вроде провела с ним какой-то глубокий разговор, ну, в том числе о санкциях говорила. Вот хочу тебя спросить об этом. Как ты считаешь, не бросит ли Трамп сейчас опять весь свой гнев и весь свой актив на Европу, сказав, что, конечно, Украина должна выиграть, но с помощью Европы? Ну, я думаю, что у него нет такой опции, на самом деле. А то, что касается того, что Юрий сказал о том, что выступление было скандальным в ООН, я, как человек, который в ООН год проработал, могу это категорически подтвердить, потому что это, конечно, было просто абсолютно даже не скандально, а прям по-хамски он выступал там, и он туда пришел и просто заявил там, что он, по сути, здравствуйте, я ваш новый теневой генсек. И вот этого Гутерриша можете засунуть куда-нибудь, не знаю, в дальний чулан. Кстати, интересно, как вообще Гутерриш дальше будет себя вести. У меня что-то есть такое ощущение, что долго он в этой позиции больше не проработает. Ну, потому что объективно после того, как крупнейшая страна, крупнейший донор, он в том числе, говорит такие вещи, в общем, конечно, к нему серьезно не будут относиться те, с кем он должен взаимодействовать по своей работе, то есть контрагенты в разных странах ООН, в том числе и его собственные подчиненные, и, естественно, те, которые работают в разных странах и являются ответственными за работу, там, за взаимодействие с ООН. Сейчас у него тяжелое, непростое время, сейчас я думаю, что сидит где-нибудь и думает, что ему делать дальше. Теперь, что касается Европы, Трампа, да, безусловно, это выглядит некрасиво, когда Трамп переводит стрелки, что называется, да, на Европу и говорит, а что вы пристали ко мне с этими санкциями? Вон Европа у Путина до сих пор нефть и газ покупает. Как я выяснил 2 недели назад. Вот удивительное дело. Здесь все присутствующие в студии об этом знали, наверное, еще 3 года назад, а вот Трамп только что узнал. Нам надо, наверное, к нему в советники записаться. Ну да ладно, я бы, наверное, отказался. В общем-то, оба хороши, что называется, да, и Трамп и фон дер Ляйен, которая начала говорить о том, что у нас, знаете ли, такая стратегия поэтапного отказа от финансирования путинской агрессии против Украины. Ну, по сути же, мы об этом говорим, действительно, потому что, ну, вот Индия 40% нефти забирает у Путина. Раньше забирала 0% у Путина. Всю эту нефть она перерабатывает в нефтепродукты и отправляет их в основном в Европу. Ну, то есть, если бы, грубо говоря, Европа покупала это все у кого-нибудь другого, либо договорилась с Индией, чтобы Индия покупала нефть и перерабатывала ее, значит, не для того, чтобы продолжалась агрессия Путина против Украины, тогда бы все было бы сильно лучше. Но они вот хотят поэтапно, да?
То есть в этом история. А скажите, пожалуйста, сколько этапы должны длиться? И украинские войны тогда, наверное, должны такие сказать, окей, то есть нам надо повоевать еще буквально, сколько, 5, 6, 10, может быть, лет, потому что у Урсулы фон дер Ляйен там этапы. Она хочет, чтобы было все без стресса для экономики Европы, чтобы это все было без стресса для европейских граждан. Потому что, смотрите, как так, бедная Индия купит не за 60, баррель у Путина, а за 63, например, у арабов. Я сегодняшних цен не знаю, но примерно сейчас они такие, да? То есть, и вот разница на самом деле в ценах примерно такая. То есть, можно купить у Путина по 60, и можно купить на $3, черт подери, дешевле у кого-нибудь еще. Это за галлон, за 160 литров. Из этого мы потом делаем бензин, да? Примерно 100 литров бензина из галлона получится. И, соответственно, вот эти 100 литров, да, они будут дороже на $3. Понимаете, да, к чему я клоню? То есть Урсуле фон дер Ляйен настолько жалко бедных, несчастных своих сограждан по Евросоюзу, да, у которых на целый 1 цент может вырасти цена на бензин, что она, в общем-то, думает, хорошо, мы лучше будем дальше Путина финансировать, пусть он дальше убивает украинцев. Но все-таки мы не можем на 1 цент позволить цене вырасти, потому что, это действительно так. Вот если по сухому остатку. Но это не говорит о том, что Трамп при этом молодец. Да, Трамп решил, в общем-то, что, я некрасиво выгляжу, я перекладываю ответственность на европейцев, и это жонглирование, естественно, заметит мой электорат и те, кто меня клюют постоянно, да, то есть мои коллеги по американской элите. Но при этом я сейчас выступлю с вербальными интервенциями. И он вот с этими вербальными интервенциями выступил достаточно жестко на стороне Украины. Но это было сделано только для того, чтобы, соответственно, нивелировать вот этот свой эффект от перекидывания мячика туда. Не мячик, когда мы в детстве играли в такую игру «Картошка», да, когда доставали ее из костра, когда пекли. И перекидывали друг другу быстро, и там какие-то слова надо было говорить, я не помню какие. Соответственно, вот он эту картошку кинул Европе, а чтобы никто этого не заметил, при этом сказал, что Украина, молодцы, красавчики, обожаю, держитесь, будем поддерживать. Собственно, примерно так все. Для нашей аудитории я добавлю, что прямо сейчас госсекретарь США Марко Рубио проводит встречу с Лавровым на тех же полях Генассамблеи ООН. Так что, возможно, американская администрация будет перевербована. Это я так иронично говорю, да, о намеках на поддачу влияния Трампом. Но, тем не менее, Юрий, к вам вопрос. Вот продолжил Ростислав тему того, чего хочет Трамп добиться от Европы, отказа от российских нефтепродуктов. И тут министр энергетики США заявляет, что уже сегодня США готовы полностью заместить поставки российского газа и нефтепродуктов в Европу. Вы заработать хотите на этом, Юрий? Вы, я имею в виду, американцы. Да, я как рядовой американец желаю министру Бессенту получить по заслугам. Я, знаете, не самый большой специалист по ресурсам, но понятно, что в этой ситуации он просто не сможет... Смотрите, я наблюдаю ситуацию, большую картинку, в которой мы видим, что Трамп пытается выбить из стран, которые здесь живут по условиям мира, который был создан Америкой, в этом американском мире, но мы теперь решили, что мы будем лучше зарабатывать, если мы будем вместо полицейского, мы будем гангстером. Потому что можно, уже магазин есть, давайте его не защищать, а крышевать. И вдруг выясняется, что теперь странам это не нравится. И главный вот этот процесс крышевания не решает проблемы Путина, который продолжает пытаться захватить Украину. Я не говорю, что в Украине все равно, если это полицейский или если это гангстер, но проблема-то есть, а проблема не решается. И проблема решает Украина, при этом проблема разрастается и теперь уже угрожает странам НАТО. И мир меняется, структура, вот этот американский мир рушится, спасибо Трампу. На его месте начинает строиться что-то новое, где мы видим структуру, где есть страны, которые находятся вокруг России, которые работают вместе, и эти страны возглавляет теперь практически Украина, потому что это гарант безопасности Европы, это единственная страна, которая воюет активно. Я вижу выступление Зеленского в ООН, который достаточно эффективно говорит о фактах, о том, что Украина стоит, о том, что у Украины дроновая индустрия, о том, что Украина готова экспортировать дроны. Я надеюсь, что их такое количество, что и до России хватит на все
всех НПЗ, потому что это реальные санкции, это реальное давление. Но Украина выглядит все сильнее и сильнее. И Европа как бы, ну, смотрит, видимо, что есть Соединенные Штаты, у которых безумный этот Дональд Фредович, а с другой стороны есть Россия. И, конечно, можно всем вцепиться и просить о помощи у Китая, но просто мы видим вот новый мир, и Трамп решил, он всегда же любит за победителя. Помните, когда была вот эта 12-дневная война между Израилем и Ираном, и Трамп ждал до последнего, но когда увидел, как это красиво выглядит по телевизору, понял, что нужно вписываться за Израиль. И когда Зеленский, вот так, как сказал Песков, очаровывает Трампа, то в этом есть как бы глубокий смысл, потому что это же не просто красивыми глазами, а это еще это тем, что есть победа, это тем, что горят НПЗ, это вот все то, что я перечислил, и намного больше. И президент Соединенных Штатов просто хочет быть уже с лидерами. Он не может оказаться полностью за бортом. И он понял, что, приехав на эту ситуацию, посмотрев вокруг, он, видимо, он зеркалит же, он всегда смотрит, на что вокруг него происходит, и понял, что вот такая ситуация, что он просто с США оказывается таким «до свидания, goodbye», потому что вы не решаете наши проблемы, вы великий гангстер, идите и дальше. И в конце концов это приведет к тому, что можно было стратегически и так ожидать, то есть возможное сокращение американского присутствия на мировом масштабе, закрытие военных баз, это как бы все ведет к этому. И это дело рук Трампа, который начал этот процесс, и теперь он набирает силу. Дело рук Путина. И вот Трамп на это так реагировал. Украине, что Украине остается. И в этом смысле просто Европа уже как бы центрифугой затянута в этот процесс, потому что даже Келлог сказал, что территорию отдавать нельзя.